Всем привет. Не знаю, как вам это сказать. С вами сегодня Блесточка Кит. Не знаю, почему я вот сегодня такая вот. Давайте начнем. Вы просто знаете, почему я чуть болтаюсь, а потому что я, наверное, надеюсь, что сегодня будет, наверное, круто. Вот, давайте, начинаем. Ребята, если вам что-нибудь не так было, тогда, пожалуйста, напишите в комментариях. А на сегодня все. Если вы хотите продолжение с этих видео, тогда ставьте лайки и нажимайте на подписку. Всем пока-пока. Я вас люблю.